Добрый вечер, дамы и господа, ladies and gentlemen, кириевский Кири, пани Топанова. Сегодня мы снова встречаемся на моей кухне. Сегодня мы снова встречаемся на моей кухне по поводу. Но кушать мы сегодня не... Сегодня будет так, как было в знаменитом анекдоте много лет назад, когда наш народ строил развитой социализм, жрать нечего было, и народ спрашивает у вождя: Леонид Ильич, ну почему же так? Мы вот строим этот развитой социализм, а жрать нечего. На что вождь ответил золотой фразой: в пути кормить не обещай. Хочу сказать, что давеча на Мидни, 8 марта, 00 часов 00 минут, вышло в свет международное шоу «Ночное рандеву у холодильника». В нем приняли участие блогеры с разных стран, кому не спалось в ночь глухую, и которые примчались на кухню к холодильнику спасать продукты. Может, они же мерзнут? Ребята, их же замерзли. Нужно спасать. В этой связи хочу от себя лично и от всей нашей могучей ночной кучки поблагодарить Лену, канал 43+, за идейное и организаторское руководство этим шоу. Хочу поблагодарить от себя лично всех блогеров, всю нашу могучую ночную кучку, которая примчалась к холодильникам, поблагодарить всех зрителей, которые смотрели наше шоу. Я хочу поблагодарить всех, кто написал мне комментарии. Thank you very much, danke schön, gracias, евхаристо параполи, дякую bardzo. Еще хочу ответить на один комментарий, который я не ответила. Ольга написала мне в комментариях, что у меня очень много шоколада в запасе, в сусеках. Вы видели, что в моих сусеках очень много шоколада? Оля, да, каюсь, очень много шоколада. На современном языке это называется стратегический шоколадный запас страны. На случай ВУ. Вот. И хочу предложить другим блогерам, которые не принимали участие в шоу, что Лена разработала инструкцию, и видео сделать это очень и очень просто. Если вы захотите сделать такое видео, нужно легким движением руки нажать на левую кнопку мышки и написать Лене письмо. И Лена вам вышлет, я как технарь вам говорю, подробный технологический процесс, в котором написано откуда, куда, зачем, с кем, когда и сколько, и должностную инструкцию, в которой тоже все подробно написано. Она вам все подробно расскажет. Хочу поблагодарить всю нашу могучую кучку. Хочу сказать, что вся наша могучая кучка сделала замечательные видео. Все видео были отличные, мне очень понравились. Надеюсь, что этот проект продолжит свое существование. Приглашаю всех в проект «Ночное рандеву у холодильника» на спасение продуктов. Еще хочу вам задать такой вопрос. Ответ, пожалуйста, напишите в комментариях. Хотели бы вы иногда видеть мои видео в таком имидже? Буду вам очень благодарна за ответ. На этом прощаюсь, откланиваюсь. Желаю вам всего доброго. Приглашаю вас в ночное рандеву у холодильника. Приходите. Желаю всего доброго вам и вашим семьям. И до встречи. Всем пока-пока.